Всем привет. Сегодня мы будем играть в Rainbow Friends. Мне все-таки стоит обратно менять надпись Молния Макс, потому что я уже путаюсь в своем названии. И с наступающим. Скоро нас ждет 2023. А там будет очень много новых событий. Я сегодня решил снять на новом телефоне тут. Конечно, не так сильно лагает, но я хотел графику сделать пониже, но мне не дает вот эта вот надпись. Может, ее можно убрать как-то? Сейчас, окей, нажму. О, да, получилось ее убрать. Сейчас, может, убрать графику тут такую сильную, чтобы не сильно лагало. На новом телефоне, конечно, издалека видите, как все смотрится. Не очень так. Черный человек полностью. Не так хорошо все смотрится, но это хоть как-то. Не особо так сильно лагает хотя бы. Если хотите, пишите в комментариях, я могу снять DOS. И обязательно сниму его, если вы это хотите. Собираюсь на экскурсию. Да, я вроде одет, не надо мне особо там собираться. Или мне вещи нужно в рюкзак положить. Ну, хотя рюкзака у себя не видел вроде. Или он выпал по дороге. Вот у нас загрузочка. Загрузка уже сейчас прошла. Не прошла пока что. Сейчас она прогрузится немножко. И тогда будем начинать. Ожидание других игроков. 12 из 14. Может, есть какая-то коробка, которую я могу... Нет, тут за кристальки. 1500 стоит треугольник. Вроде... Окей. Странный мир. Стрелка, повар. Кстати, я уже побольше вижу этого человека там. И наш автобус заворачивает за странный темный уголочек. Потом мы падаем, и одного из нас забирают. Бедный человечек, его красный забирают. Нет. Ну, хорошо, что он вернется. Там просто переносит человек. Ну, например, вот я самый высокий, походу, тут из всех. Танцую с проводничком. Что в магазине? Какую бы сегодня коробку надеть? Радужную. Уж она необычная и прикольная. Или сакуру. Не, радужная как-то больше с Новым годом символируется. А хотя нет. Давайте... Ну, хотя она и обычная. Но все-таки, смотрите, это же Новый годик. Давайте сегодня я буду ходить с этой коробочкой. Думаю, все будет такая. И, кстати, забыл вас поздравить еще с каникулами, которые недавно начались. Не знаю, как у кого, но у меня уже они начались. Вроде тут... Где есть синий? А то у меня в прошлый раз синий в театре словил. Ну, когда видео не снимал, и еще когда снимал, он меня возле театра там поймал, помните? Как я просто так заходил за вот это вот, и мы с Никитой так кричали, что опять надо перезаходить. Как думаете, надо заходить к оранжевому? Так. Заходим мы к оранжевому. А, нет, это не оранжевый. Ну, там оранжевый, конечно. Но сейчас я не выложу. Найдите блоки, осветите. Хотя это и знаю, зачем я читаю вот это вот. Я жду, пока все соберут, потому что я пока что кубики не вижу. Еще бывает, пролагивает немного. Но это никак, что ты бежишь. Я если что, в коробку. Шучу, как-то бежит опасно. Кому-то он чего-то убегает. Хорошо, что пока можно прятаться и бегать в коробке, пока есть синий. Но потом у нас еще зеленый добавится. Труба протекает, как в Хаги-Ваги, если честно.
Когда мы играли, там труба тоже так же протекала. Где тут? За компьютером посидим. Что-то он там записывает. А, под компьютер прятаться? Я узнал, что под компьютер можно прятаться. Или нельзя. Давайте посмотрим. Что он там печатал? Не видно вообще. Что пролагивает, может синий рядом. Надо в коробочку. Keep door closed. Keep. Не знаю, забыл, как эта надпись переводится. О, это я не зря спрятался. Синий реально тут был. Ладно, я пока пополз. Блин, я не могу вообще ни один, походу, кубик найти. О, собрали. Спасибо. Надеюсь, синий не получил много от вас. Ну, много вас от вас. Но это, не убил нас много. И... Get some racing. Отдохни немного. Ветеран 6. Я тут самый большой ветеран. Не в самой игре, а в этой катке именно. Давайте пока посмотрим. Чё чел идет? Фу, чел, ты чё, описался? Чё у тебя там идет? А, это от коробки воняет твоей. Фу, что ты там в свою коробку положил? Протухшие бутерброды. Хотя как тут от страха не описаться? Настройки. Не, давайте кофе покажем. А хотя нет. А то боюсь, куда-либо попаду за это. Хотя некоторые ютуберы за это не попадали, так что... Но все равно я опасаюсь. Так, все, теперь надо опасаться еще и Грина. А может, я тут посижу? Потому что, я как бы боюсь. Что-то пролагивает. Надо будет посидеть тут пока. Можно пока пописать что-то. Что-то пописать можно. Повеселю в чате некоторых. Так. Да блин, что за матерь, лазь. Тут изыди. Кстати, это новый крест. Можно даже в досе такой использовать, в чате. Вот крест такой. Вот, изыди. Может, такие вот. О, кот, хочу кота. Кота, хочу кота. О, котик. Еще что-то хочу. О, прикольно. Можно? Да, можно. Что еще можно? Что можно? О, вот такой вот. Еще вот такой вот можно. Да, просто разные смайлики. Что еще можно покидать тут? Красный. О, давайте все цвета радужных друзей покидаем просто по приколу. Просто по приколу тут все цвета радужных. Чё? Подождите, что я вначале тут сделал? Я вначале сделал типа красный. Так, мне еще что-то сделалось тут. Как это убрать? Все. Все, я это убрал. Это не нужно. Чё? Чё зависло? Чё все зависло? Чё тут? Вот все намаз. Все, я думал, зависло. Уже мне надо заново, думал. У кого-то нашли. Кстати, а что-то я тут сижу просто? Просто тут сижу и все, и кайфую получается. Почему я остальным не помогаю?
Сейчас допишу все цвета радужных друзей. Залагало опять что-то? А нет, ок. Все окей. Они даже в чате они не видят. Тихо. Они уже почти все собрали. Посмотрим, сколько у нас осталось. Ну, еще много, да. Еще много осталось. О, вот, даже подсвечиваются. Ладно, я пока локацию поисследую. Там синий, там синий, да? А, не, там не синий. Тихо, тихо. О, последняя пачка корма осталась. Что-то тут со спавном не так. А, не. Или это с телефоном. Что-то лагает. Но я в коробку, пожалуй. Вот здесь просто стою и погреюсь. О, смотрите, наш оранжик. Вместе с перплом, кстати. Ну, с фиолетовым. Сердечко получается. Кошачий корм, какого-то картинку сделали, кошачьего корма, и вот так вот. Это сюрприз. Может, он понюхал еду? Тум, нифига себе зачеркнули. Чел опять тут на это напукал тут. Фу. Да. Ну и что ты смотришь на меня? Думаешь, я тебе помогу выбраться? Хватит. И... Что там? Сегодня последняя ночь. После этого, как вы починишь что-то там, я отпущу тебя. Почему вентиляция стала протекать? Даже не знаю. Наверное, там тот самый чел описался. Вот его какиш был. Вот, видите, можно его от следу последить. Вот его какиш везде валяется. Этот чел любит какиш. Тихо. Простите, немножко отошел тут. Ой, забыл совсем, что... Здорово. Здорово. Че, можешь пойти? Я давно на фиолетового не смотрел. Можно посмотрю? Вау, не зря это мой любимый радужный друг. Какой он прикольный. Уже нет. Его нет уже. Так. Привет. Ты так вечно будешь лазить? Блин, так хочется на его стример посмотреть. О, кто-то Merry Christmas пишет. Новый год. Все по-своему празднуют. А чё радужные друзья не празднуют? Фиолетово такие руки. А, теперь нет. Кстати, он сейчас по логике должен внизу быть. По логике сейчас должен быть внизу. Ой, блю. Оранж. Тихо, куда я? О, это было страшно. Вы видели это? Какое-то комбо у нас получилось, да? Комбо, блю, оранж и синий. 0 предохранителей нашли, теперь 1. Что вообще ленивые стали. Тут... Блю. Ты пошел за... А нет, ты машину целуешь. Все понятно. Опять ты что, читер? Я не понял, что это только что было. Dino Power Wayful 7. Простите, если неправильно читаю. Но хотя вряд ли, что этот чел прочитает мой видос.
Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Чё пойдёт? Ну как, ушел? Какое-то странное было зрелище. Синий за мной погнался. Ну не погнался, просто я думал, что он меня увидел. Наверное, он передумал сюда идти, он меня тоже боится, видно. А может посидеть в той комнате? Если уже все вышли, то я тоже выхожу, получается. А нет, тут еще 3 человека. О, сразу все, прикиньте. Финал или наконец. Ну, финалы. Финал или наконец. Ну, наконец. Ну, игра говорит, что это наконец. Будем считать, что это наконец. Что это не должно было произойти. Что-то еще пишут. Тут слишком легко, чтобы... тут слишком темно, чтобы видеть. Ну да. Супер светло. Неоновый свет. Если я хочу с максимальной графикой сейчас поиграть. Тихо, тихо, тихо. Подождите. Подождите. Сейчас я уйду ненадолго. Все. Простите. Кто знает, может... Как пропустить эту катсцену? Но в мультиплеерах нельзя катсцену пропускать. А то ты как бы пойдешь первым. Берем фонарик, чтобы у нас включился RTX. Нет, спасибо. Хо-хо, все. Вот, держите, RTX готов. Точнее, как RTX. Ну, мы просто в темноте видим. Бедный чел, его как скрючил. Нет, тут обычно синий появляется. Спасибо. А может не надо с максимальной графикой? Может как-то подлагивает сильно. Нет, что-то как-то чел бежит из этой стороны. Что-то мне как-то не кажется, что там безопасно. Вот так вот. Вот как-то вот так вот уже получше. Может, включим качественный фонарик? Тут как-то уже темновато. А вот так прикольно. О, прикольно. Дискотека, дискотека, дискотека. Вот так вот оставлю. Не, я лучше за синим спрячусь. Можно за синим спрятаться. Да, плиз, тут куст. Можно просто бежать куст и все. И не надо там это... сильно заморачиваться. Сколько у нас осталось? Если уже нету человека, то мы заканчиваем видео. Нет, еще 3, но мы вычеркнем одного из этого списка, потому что его, может быть, нету. Тогда нас 2, точнее, ну, считай, людей, кроме меня, остается 2. Кстати, снять совместное видео с еще кем-то, кроме Никиты. Совместное видео. Может быть, кто-то из моих друзей. Где тут? Будет прикольно, если я пройду игру именно в этом видео. Гипноденс. Гипноденс. Кто-то опять отправил сообщение. О. Опять какие-то сообщения. Когда они найдут?
Нет, я не крыса, которая просто сидит и спав не ждет. Просто мне страшно умереть, потому что у меня так немного подвисает. Хотя это новый телефон, да, что я только на него не качаю там. Блин, а тут лежит батарейка. Ладно. Я не могу, у меня прям рука чешется ее забрать. Кстати, можно посмотреть, сколько нас осталось? Еще несколько игроков. Нифига себе вы тут пропустили. Денепал. Ну почему так же быстро? Ну я прям чула, что не надо мне выходить. Как-то так вот получилось. Что это блю? А, я думаю, что это блю. Может, можно уже выходить? Надеюсь, сейчас фиолетовый тут не появится. А то будет мне позор тут. Темный театр, как страшно. Ну, еще в пум пахнем. Ой, там блю, я видел там блю. Да, там блю. Просто за трубами спрятался. Ну все, уходи, там оранжевый еще. Ладно, пофиг, сейчас выставлю из коробки и вот так вот. И еще накрою себя коробкой. Чтобы оранжевый уж точно не даст. Блин, тут еще не видно, где я тут нахожусь из-за коробки. Будем считать, что где-то я нахожусь. А сюда надо. Ладно. Коробку открываю. Блин, открывайся коробочка. Алюмината. Что за алюмината? О, все. Блин, осталась одна вот эта вот батареечка. Нет, тут оранжевый. Нет, спасибо, тут оранжевый. Когда оранжевый тут пробежал. О, все пробежал. Тут, блин. Сколько нас осталось? Я должен доиграть до конца. Туз 32М. Ты мне в этом поможешь. Блин, я вижу батарейку. Надо только до нее добраться. Быстрым ходом. Тут пум-пум-пум быстрым ходом. А, блин, она же в другой стороне. А, она же в туалете, да? Она что, в туалете? Не говорите, что она в туалете где-то там. Она... А, все, вот этот туз. А, нет, не нашел я этот тузик. Нет, она не там, она не в туалете точно находится. Оп, кажется, знаю, где вот эта будка. Ну, будка, типа, там кофе находилась вроде. Да, ну, там, где вроде касцена зеленая была. Я имел про вот эту будку, хотя как карандаши, не кофе. Вот, походу, мы выиграем. Походу, мы выиграем. Блю нельзя кормить. А оранжа можно кормить? О, грин. О, грин. Все, от грина спрятался. Блин, грин не дает тащить последнюю батарейку. А грин ушел? Или он пипец медленный там стоит на одном месте? Оранж. Ну пофиг. Ладно, беру вот так вот делаю. Пожалуйста, фиолетов. Тут не надо появляться. Быстрее бегу. Блин, тут еще и блу. Ладно, пофиг уже. Бегу. Yes! Вот туз тоже со мной. Ура! Я притащил. А что свет наоборот погас? А, не, вот, включился.
выглядит... А, нет, а что тут переводится как-то вообще странно. Спасибо за то, что включили свет или освещение. Там уже не помню. Ну и долгий видосик у нас сегодня получился. Ладно, я не буду читать текст. Потому что остался последний этап. Я уже, если честно, устал. Убедитесь, что вы купили билеты на вечериночку. Ура, ура! Какой-то пати там. После вечеринки я вас всех отпущу. Обещаю. Я один? Да, он вышел. Ладно, беру билет. Я его оставлять не буду. Просто так, типа, билет на Новый год. И, кстати, ради вас или ради... Точнее... Ради нашей победы я возьму этот билетик с собой. И я так рада, ну, я так рад, типа, что это красный. Или он бесполый просто. Once our bodies... Блин, сейчас он переведется, но типа он... Когда вы возьмете кусочек торта, дверь откроется, веселитесь там. Окей, сейчас будем веселиться. Блин, а тут где-то A есть. F, C, B. Тут даже вот D вижу и H. Ну все, мы тут что? А вот нам показывают, наконец-то. Что будет, если мы нажмем на этот... Вот это вот будет. Да быстрее, я уже билет свой готов. Да быстрее. Тихо. Можно блю? Хочу блю. Бруть. Да шарик, плиз. Нет, лучше билет проткни. Нет. Нет, дверь открылась. Простите, но я буду вот так вот сейчас проходить. Что немножко... Вот так вот теперь прохожу. И делаю вот так вот, вот так вот, вот так вот. Поворачиваю. Пум-пум-пум-пум-пум. Поседай. Да тут мы не слушаемся тут. Все. И надо вернуть. Тихо. Там бежит блю бежит. Бежит наш блюшка. Блю, давай. И в минус. Да блин, давай. Я не успел. Это все. Я не успел. You survived. Rainbow Friends. Ура. Сейчас с билетиком до сих пор. Его надо уже в карман положить. В карман. Rainbow Friends. Ура, мы выиграли. И монеты. А нет, тут еще в финале катсцена. Кажется, я недооценил их. Кого их? Я один. Все становится намного безумнее. Ну все, да. Создано Рейсфорд и Чарльз. Или просто Чарльз. Я нормально не могу это прочитать. Треугольники. Да, я купил это треугольник. Хотя я мог купить даже пак за 1000, пакет дракона. Ну и на что я потратил? Ладно. И с вами был я, Ананас Макс. Всем пока. Удачи. Удачного вам Нового года!